На эту видеокамеру в 90-е годы житель Бахчисарая Рустем Сулейманов снял ценнейшие кадры, которые уже стали историей. Рустем Ага запечатлел массовое возвращение крымских татар на родину в самое горячее время. Вот этот человек инвалид. Пришел на свою землю. Родная моя земля, родная мать, мать моя. Что там? На родную землю. Насколько должна быть любовь к родине огромная, что, несмотря на все лишения, вот таким образом отстаивать свои права на родной земле. Сам Рустем Ага родился в 1948 году в Узбекистане. Впервые попытку вернуться в Крым предпринял еще в конце 70-х годов вместе с женой Мунире Ханам. В те годы быть крымским татарином здесь было особенно сложно. Ему, талантливому скрипачу, выпускнику Ташкентской консерватории, не нашлось работы по специальности. Кроме того, приходилось терпеть отсутствие прописки и постоянные визиты милиции. Приехали мои родители, отец с матерью, посмотреть, как я устроился. Вот. Приехали, у меня руки все были в трещинах. Огород смотрели, баранов смотрели, все. Мать прошла, приехала мать, плакала. Я же скрипач. Они поехали потом в гости в Новоалексеевку и Кайтканда попали в аварию. Мы похоронили здесь. Вот так. Ее мать тоже погибла. Что, вот так такой страшно. Поэтому Крым нам досталось очень тяжело. Невыносимые условия жизни и трагическая гибель родителей отсрочили возвращение Рустема Ага в Крым. Семья перебралась в город Абинск Краснодарского края, где Рустем Ага вскоре стал активистом. Важной вехой он считает московские события, к которым он присоединился одним из первых в начале лета 1987 года. Наша молодежь, я вам скажу, она была очень смелая. Я вообще всегда говорю, говорю, всем благодарность взять, которые приехали в Москву, которые были на площади, которые не побоялись. Я знал только один адрес Басарага. Вот. Приехав в Москву, я пришел к нему. Уже у него была молодежь, человек, наверное, 6 или 5 было. Вот с 20 числа наш Краснодарский край, наши активисты начали заезжать в Москву. Я встретил первую группу. Вечером мы собирались в парке Нагина. Это буквально через дорогу приемная ЦК КПСС. Там мы собирались и отчитывались, куда кто ходил и что там делали. Рустем Ага с другими делегатами был на приеме у властей, беседовал с Демичевым и Громыко, сам организовывал некоторые демонстрации. 6 июля я лично написал рукой заявление в Мосгорисполком такими словами. Прошу вас разрешить представителям крымских татар, находящихся в Москве, провести демонстрацию на одной из площадей города Москвы. Сели в круг. Круг держали молодые ребята. Мы прибежали, я говорю, баллардедам инде отырмыз. Заявление подано. 40 минут имеем право сидеть. Подходит к нам полковник. Так, вставайте, идите на свое, ваше место в приемной ЦК КПСС. Вот тогда мы встали, друг за другу рукой взялись, вот так вот. И пошли вдоль. Милиция вот так идет, нас пропускают. Пошли мы в приемный КПСС. Кувана. После этой демонстрации мы каждый день ходили на площадь, собирались. Конечно, такая активность крымского татарина не могла остаться незамеченной в то время. После возвращения из Москвы Рустем Ага уволили с работы в музыкальной школе, он ушел из партии. Но прекращать участие в народной борьбе Рустем Сулейманов не собирался. Он отправился к родственникам в Америку, где ему подарили видеокамеру. Видеосъемкой он увлекся еще в ссылке. Я научился. Во-первых, я еще в Узбекистане купил камеру, которая пленочная. Я снимал. Я читал книгу, сколько надо держать кадр, как поворачиваться, как чего. Это я уже выучил. Я вообще такой человек, если я за что-то берусь, я стараюсь до конца узнать. В 1989 году Рустем Сулейманов с семьей приехал в Крым и поселился в Бахчисарае. Он стал настоящим летописцем возвращения крымских татар на родину, их обустройства на родной земле. У меня еще не было дома.
но камера была. Меня возили, у меня же машины нет. Я снимал «Красный рай», я снимал «Судак», Зою снимал. Ну, здесь в Бахчисарае полно снятий у меня, которые я везде снимал, вот это все. Вот Холмовку снял, как люди копают это самое, траншеи, как девушки песок просеивают. Рустем Ага старался не пропускать важных событий тех лет, понимая, что когда-то снятые им кадры станут уникальным архивом. Меня привезли в Судак, я пошел в этот осред, да, тоже снимал, камерой поставил, но я немножко срежиссировал. Они, ну, люди простые же мы все. Я говорю, так, вот бензин стоит, алыңыз Коран, опыңыз и клянитесь, чтобы с этого места не пойдет. Но называйте свое имя, чтобы остались в этом. И я всех по одной, вот так вот всех, я их все знаю. Bu topraktan bir adım bir yere gitmeye gavurlar gelseler de gelini yakanamamından buradan gitmeyeyim. Kur'an'ım elimde. Аметов Ильвер, Ametov İlver. Taraktaşlı. Ant eteyim, bu topraktan bir adım bir yere gitmeye. Ya ölüm kalacak, ya tırım kalacak burada. Сервер Туварчи. Преодолев тернистый путь, сегодня Рустем Сулейманов счастлив на родине. Его поддержкой во все времена остается супруга Мунире Ханам, дети и внуки. Главная цель Рустема Ага – чтобы крымские татары не забывали, какой ценой им досталась родная земля. Никуда не уезжайте. Это ваша земля, это ваша родина. Я пережил то, что пережили тысячи людей, которые пытались устроиться на родине. Поэтому знаю, что это такое. Это земля наших предков.